Мы не умели быть вместе, зато быть не вместе у нас получается замечательно. Я бы даже сказала, гениально. Я стала такой самостоятельной, научилась засыпать без тебя, думать не о тебе, дышать не тобой, а самое главное, не видеть в тебе свое будущее. И как я только могла его разглядеть в тебе. Во всем виновата моя близорукость, не иначе. Так странно вспоминать о том, что когда-то я была готова пойти за тобой на край света, а сейчас не сделала бы ни шагу. О том, что я обретала покой в твоих объятиях, а теперь мое спокойствие в твоем отсутствии. Воспоминания — это все, что от нас осталось. Я не ненавижу тебя, не презираю, не поминаю их. Просто ты не для меня.